Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Наверняка вам в жизни приходилось слышать фразу «ты как Юлий Цезарь, и пишешь, и читаешь, и думаешь одновременно». Много времени считалось, что совершать несколько дел сразу и более того держать в голове много мыслей одновременно – это полезно, нормально и даже похвально. Мы настолько привыкли к тому, что в нашем мозгу так много мыслей, что порой не замечаем, как перескакиваем с одной на другую. Этот поток метания от одной недодуманной, непродуманной мысли к другой производит в нашем разуме эффект, который можно сравнить с действием мясорубки. Перемалывая все на своем ходу, она превращает разные мысли в одну сплошную массу. Но не так давно ученые доказали, что наш мозг не создан так, чтобы работать при разбросанных мыслях. Это наносит ему вред. И, кстати, подтверждает слова классиков о том, что беспорядочная мысль делает с нашим умом то же, что сделал бы с нашим домом беспорядочный человек, приглашенный нами пожить у нас. Следствием такой мясорубки в нашей голове, такой гонки за несколькими зайцами является самое главное – это неумение сосредоточить свое внимание на чем-то важном. Социальные компьютерные сети настолько завладевают сейчас нашим вниманием, что мы забываем о радости каждого мгновения жизни. Многие уже не могут просто посидеть за книгой, наслаждаясь чтением. По данным психологических тестов, рост страхов и депрессий вызван постоянным раздваиванием внимания между компьютерной игрой, телефоном и просмотром телепередач. Большую часть жизни мы прожили с убеждением, будто контролировать мысли невозможно, будто мысли сами с собой всплывают в нашем сознании и делают там, что хотят. Но если вы начнете четко отслеживать, какие мысли вы допускаете в свое сознание, если станете прислушиваться к внутреннему диалогу, который идет постоянно внутри каждого из нас, то вы сможете с легкостью натренировать свой разум. Задача сосредоточить свое внимание только на положительных, бодрящих и просветляющих мыслях. Попробуйте каждый день брать паузу от всей суеты, хотя бы на 5 минут. Сконцентрируйте свое внимание на самом себе. Помолчите и побудьте в тишине, допуская в свой разум только мысли о хорошем. Уже очень скоро вы заметите, как внешние обстоятельства в вашей жизни начнут меняться. Помните о том, что мы есть сегодня – это следствие наших вчерашних мыслей, а сегодняшние мысли создают нашу завтрашнюю жизнь. Удачи вам!